Все с раннего детства знают, что волки опасные и коварные хищники, которые нападают стаей и редко кому удается уйти от них живым. Впрочем, охотники не боятся волков и иногда позволяют себе завести волчонка в качестве питомца. Обычно так поступают, чтобы натаскивать молодых псов или завести волкодава. Судьба лесных хищников, попавших в руки людей, незавидна. Они погибают после того, как выполняют свою задачу. В этот раз что-то пошло не так, и охотник, принесший волчонка домой, пожалел его и даже не посадил в клетку. Возможно, он был тронут тем, как его 7-летний сынишка играл с пушистым комочком, или мужчине просто было некогда заниматься лесным зверьком. Хотя волчонок рос в доме и с виду был похож на щенка обычной дворняги, дикие искры в глазах выдавали в нем будущего опасного хищника. Обычного лесного волчонка нельзя приручить, сколько ни старайся, поэтому он был просто игрушкой до тех пор, пока не стал опасен. Несмотря на дикий нрав, зверек полюбился мальчику, и сорванец был готов даже хорошо учиться, лишь бы побольше времени проводить со своим питомцем. К тому же, наличие настоящего, хоть и маленького волка, прибавляло ему важности в глазах остальных мальчишек. Но время шло, и щенок превратился в подростка. Волка нельзя держать на цепи, как дворового пса, поэтому его посадили в вольер. Но разве деревянная клетка может удержать настоящего хищника? Однажды ночью он сбежал. Мальчик горевал и плакал, но волк не собака. Конечно, он не вернулся. Чтобы утешить сына, родители завели щенка, и тот заполнил пустоту в сердце мальчика. Ведь собаки ласковые и верные друзья, способные лечить душевные раны. Так прошло несколько лет, милый мальчик тоже превратился в нескладного подростка, который любил допоздна бегать на улице. Очередная зима выдалась холодной и голодной. Появились слухи, что к домам стали выходить волки. К сожалению, это была правда. Однажды поздно вечером сын охотника возвращался домой и увидел в темноте горящие глаза. Деревенские собаки попрятались в страхе, а мальчика начали окружать серые хищники. Целая стая вышла из леса, чтобы поохотиться на беззащитную добычу. Вся жизнь пронеслась у подростка перед глазами. Он понял, что сейчас его начнут рвать на части и помощи ждать неоткуда. Пока люди поймут, в чем дело, волки перегрызут ему горло. Стало очень страшно и обидно, что он прожил так мало. Волки описывали круги, приближаясь к жертве. Впереди стаи шел матерый вожак. Когда расстояние сократилось до такой степени, что стало слышно хриплое дыхание зверей, серый хищник вдруг остановился в нерешительности. Вслед за ним замерли и другие волки. Вожак стоял неподвижно и осторожно принюхивался к мальчику. Внезапно он едва заметно вильнул хвостом, развернулся спиной к жертве и, издав повелительный рык, заспешил к лесу. Стая отправилась вслед за ним. Когда мальчик пришел в себя, он осознал, что только что чудом избежал смерти. А причиной такого неожиданного поведения было то, что выросший волчонок узнал своего маленького друга и не посмел его обидеть. Эта невероятная история доказывает, что для настоящей верности не существует времени и расстояния, даже если ее обладатель опасный хищник. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.